Rhyme Nest. Коза открыла холодильник с любопытством. Морковь и капуста летели по воздуху. Молоко забурлило, а йогурт поскользнулся. Листья салата отвернулись в сторону. Помидоры с глухим плеском упали на пол. Коробки из-под сока разбросаны у двери. Коза воскликнула «Ба!» с удивлением и шоком, когда яблоки прокатывались мимо его широко раскрытых круглых глаз. Сыр перевернулся, масло подпрыгнул, апельсиновый сок, покрытый скользкой каплей. Он пытался поймать их копытами как можно быстрее, но поскользнулась на морковке. Вот это проказник! Вскоре он уже смеялся от восторга, как овощ. Холодильник был пуст, но настроение было приподнятым. Полицейская машина крикнула бип-бип-бип. Быстро промчавшись по дороге, фургон грабителя промчался влево и вправо. Полицейские огни мигали красным и белым светом. На оживленной полосе с визгом шин раздавался визг шин. Сирены снова и снова эхом разносились. Они стремительно вылетели из-за поворота через городской проспект. Полицейская машина двигалась вплотную позади. Острый и уравновешенный, сообразительный, через мост и мимо парка преследовали до наступления темноты. Наконец остановились, слегка притормозив. Грабитель сказал: это была ошибка. Бип-бип-бип, в знак победы полицейская машина спасла положение прямо здесь. Лисенок прибежал с дождливого дня, с грязными лапами, покрытыми глиной. Он подпрыгнул на кровати, сделав несколько упругих прыжков. Коричневые брызги раздавались, хлюпанье, подушки скользили влево и вправо. Лиса громко захихикала от чистого восторга. Одеяла переворачивались в воздухе, создавая беспорядок. Грязь создавала узоры повсюду. Мама сказала: лиса, какое зрелище! Лиса лишь радостно извивалась в грязи. Он схватил полотенце и начал тереть. Потираю одеяло, рупа-дап-дап. Вскоре кровать стала чистой и светлой. Лис крепко-крепко обнял маму. Теперь грязные лапы будут стоять у двери, и кровати остаются чистыми навсегда. Робот-повар издал звук блип-блип. Из дыма валил громкий шипучий дым. Ягненок сказал: не бойся, я тебя прямо здесь починю. С помощью крошечных инструментов и такой белой шерсти она затянула винты как надо. Она бережно почистила шестерни и стряхнула искры с воздуха. Робот-повар мигнул ярким синим светом. Затем начал готовить направо и налево. Блины, подброшенные высоко вверх. Печенье испеченное, как тыквенный пирог. Спасибо, Лэмб, сказал робот. В
вкусные кексы с начинкой из хлеба. Теперь на кухне такой сладкий и теплый аромат. Благодаря ремонтному талисману Лэмбо. Пингвин тщательно упаковал свою сумку. Там пряталась блестящая рыбка. Он шел в школу неуклюжей походкой. Он пытался скрыть рыбный запах. Учительница понюхала воздух и огляделась. Обнаружено что-то подозрительное. Рыба вывалилась на пол, скользя к двери класса. Все друзья радостно засмеялись. Пингвин слегка покраснел. Он поднял его и сказал: «Ой, оно так незаметно следило за мной». Учитель улыбнулся и сказал: «В следующий раз возьмите с собой книги вместо мерзкой рыбьей слизи». Теперь пингвин проверяет информацию перед школьным звонком. Он очень хорошо упаковал свои карандаши. Утенок нашел большую шляпу папы. Представьте себе, какая она широкая и мягкая. Он надел его себе на крошечную голову. Оно закрывало глаза и клюв, а не клюв. Он гордо ковылял по улице. Шляпа была настолько огромной, что образовала облако. Ветер дул сильно и поднимал высоко воздух. Шляпа взлетела в небо. Утка быстро бежала, размахивая лапами, гоняя за шляпой по улице. Он приземлился возле ворот школьного двора. В самый последний момент он не опоздал. Все друзья посмеялись, но им это показалось крутым. Самая большая шляпа в школе теперь так носит кепки, которые ему идеально подходят. Но папину шляпу хранит для развлечения по вечерам. Маленький кролик прыгал по снегу, белый как ракушка. Он обнаружил ярко светящийся туннель. Сосульки сверкали вдоль стены, холодные синие кристаллы, большие и маленькие. Он с радостным хихиканьем проскользнул внутрь. Он тихо слышал эхо хмеля. Сверху стелились снежинки, крошечные ледяные капельки капали, порывы морозного ветерка свистели и кружились. Зайчик кружился в вихре. Он обнаружил блестящую и широкую комнату, со всех сторон замерзшие звезды. «Ух ты!» — воскликнул он от радости. Туннель мерцал в ледяном свете. Теперь Банни посещает это место каждую ночь, скользя сквозь туннели сверкающей белизны.